Вот я утречком пришел, я раненько в 10 часов встал, все блогеры так встают, и побежал рядом к Лене на объект, к ней домой. Бабушка забрала ребенка, а Лена уже в 6 утра встала и решила покрасить, пока не жарко, покрасить крышу на вот такой трубе, на барбекю. Потому что уже надо посрезать леса, чтобы можно было доделать крышу. А вот это как бы нам мелочь не дает. Ну и на сегодня и подсобник не вышел, и Лена сама может красить, ей подсобник не нужен. А подсобник, когда бетон месить. Ну вот смотрите, она покрасила крышу вот таким серебряной краской. Ну, вы видели черной покраской, кто уже там, у нее есть свои эти уже мастер-классы, которые, кто хочет увидеть, как она красит, у нее на канале есть покраска металлизация. Ну, немножко на медью краюшки набила, и вот так крыша выглядит. То есть, и она говорит, что она будет еще ее полакирует. Ну, защитит или блеск хочет, это ее крыша, что хочет, то и делает. Но уже нам надо срезать леса, а вот как бы вот эта высота не дает нам. Все-таки надо и чайничек покрасить, и вот надо дерево расписать, и тогда можно будет закончить мягкую кровлю поселить на крышу. То есть вот эти все вещи как бы задержат. То есть вот на фасаде ты не погонишь. То есть ты его вот надо одно за другим делать. Покраска не отпускает, а будем говорить, делать вот этот вот чайничек на быструю руку не получится. Лена хочет его расписать. Вот мы сегодня увидим, что она хочет, как она хочет чайничек расписать. Вот смотрите, Лена взяла краску, кисточку, и она будет расписывать кору. Ну, у Лены там есть свой фотик, и она, думаю, потихонечку, если мне получается, будет снимать и как она расписывает кору. А это я уже пришел к 2-3 часам дня, пособирал вам фильмы, и вот это пришел посмотреть, чем же Лена там занимается. Вот это ж вот водички попить надо, потому что жара спека, там 35 градусов, и вот она решила себе такой девочковый чайничек, не в горошек, там, не там синенький, не голубенький, она захотела сделать живопись, цветочки. А это такое долгая история, ты ее за 5 минут не нарисуешь. И поэтому только эту работу, видите, она какая счастливая, радостная, что ей разрешили рисовать цветочки на бетонном чайнике, который она его сама сделала. Вот она показывает, такой у нее чайничек, есть там цветочки, он ей нравится. И вот она хочет именно такую работу сделать. А представляете, этот цветочек надо рисовать с 2 сторон. Это не так просто. Значит, она еще завтра часов 5-6 потратит на то, чтобы этот чайник расписать. И вот это и есть творчество. То есть у кого-то есть талант. А что такое талант? Талант – это желание заниматься этим видом, этой работой и потратить на это жизнь свою. А другой не хочет этим заниматься. Ну вот один может за компьютером сидеть, другой может рисовать, а третий может там водителем быть по 10 часов, по 20 ездить за рулем. Это тоже талант быть хорошим водителем. Вот Лена с удовольствием занимается этой работой. Эта работа у ней дома, и фактически она его делает бесплатно. Ну, вот такая ситуация. То есть мотивация у ней просто, чтобы это было. Ну и, конечно, YouTube-канал – это такое большое подспорье, которое позволяет все-таки свою работу показать большому количеству людей, кому это нравится. Поделиться вот своими навыками, своей работой. И это тоже стимулирует. То есть вот нормальные, хорошие там подписчики или там зрители – это тоже большое дело. Но любая работа у художника, конечно, надо, чтобы ее видели. А вот эти технологии позволяют, YouTube позволяет показывать большому количеству людей. То есть у меня даже были, что за день по 100 тысяч человек заходили на канал. То есть, были даже такие успехи. Ну вот Лена берет такую кисточку, говорит, жара такая, что пока кисточку доносит, краска засыхает. Ну, она победит. Лена со мной на стройке с 14 лет. Я ей за 10 класс купил диплом, сказал, Лена, нафиг он тебе надо, тебя стройка научит всему. И забрал ее на стройку. И она начала мне красить камни, деревья.
тогда было камень декоративный покрасить 6 рублей. Я ей честно давал 4 рубля за работу, а 2 рубля брал себе. Мне ж блогеру надо тоже было жить, понимаете? И вот такой у нас был бизнес. Она честно зарабатывала и вот такой даже кормила мою семью, потому что я с покраски умудрялся еще 2 рубля себе откусить. Ну, а сейчас мне приходится финансировать эту стройку, потому что, ну, Лена не может и работать и зарабатывать деньги, а я могу. У меня есть деньги, я же сэкономил, когда она была маленькая, и теперь я ей выращиваю, то есть я покупаю материалы и финансирую вот это строительство, вот это фасадов, краска, то есть вот такая ситуация. Вот смотрите, вот так Лена на такой высоте, пытаюсь я камерой снять отсюда и показать, как это выглядит. Вот, ну, вот, это, вот в 10 часов, кто хочет рисовать, вот так надо сидеть и рисовать. Ну, это вот фотографию кинул, чтобы видно было, как все это происходит. Ну, посмотрим, как вы это оцените этот фильм.